Любиву, нам сегодня распустилась. Двигки проходят ПМ и и подырнуть Всем добрый день. Мы начинаем. Я буду говорить на русском. раньше говорили, я просто нервничаю, когда я нервничаю, я говорю на русском. Ну, надо же учиться. А, собственно, так немного о себе. В IT я больше 11 лет официально руковожу людьми больше 8 лет. Это разные позиции от вида. И сейчас занимаю позицию процесс менеджера в компании Alex. А, собственно, презентация будет в таком больше философском ключе. Если там кто-то думает, что сейчас будут какие-то готовые решения, откуда, от, ну вот я там программист, как мне стать пемом и куда потом дальше, ну наверное вы разочаруетесь. А, давайте сначала так поймем, кто присутствует в зале, то есть а, кто есть не project менеджеры и, и выше уровня, там программисты, тестировщики, руководители команд. Кто? Да. Да. Программисты или ты? Ну, тестировщики и, и, другие там, вот я вижу, и другие менеджеры И выше там сеньоры, директоры, директора или собственники. Хорошо. Собственно, если задаться вопросом, там, кто такой Project менеджер ну, кто такой Project менеджер Вот давайте так. Вот тут много Project менеджеров мы же должны знать, кто мы такие. Чувак, ты же Еще. Тот, кто требует от тебя работы. Да. Еще. Коммуникатор. Хорошо. Еще. Который организовывает вообще работу. И является буфером между заказчиком и командой, которая реализует данные задачи. Лидер. Хорошо. Лидер. Лидер. Да, ну, на самом деле это все правильно. А с другой стороны, все очень просто. То есть, Пинбол говорит, что менеджер проекта — это лицо, назначаемое исполняющей организации, ответственное за достижение цели проекта. Ну, собственно, спасибо, можем расходиться. То есть, это очень коротко и понятно. Все бы было хорошо, если бы не было так плохо. А, то есть, ну, если все было так просто, ты пошел, вот прочитал там тот же PM бук классно, все зашиблось, и ты стал PM. Почему-то не летит, почему-то не работает. А, то есть, сначала давайте разберем, как бы в какой среде существует, собственно, project manager. А потом перейдем уже к тому, откуда мы приходим, кто мы есть и куда мы идем. То есть если взять рабочую среду PM, а, ну, как вы думаете, что это? <Esta _ academic> да, очень точно. <с accommodation> а, еще. Команда, цели, задачи, а... митинги, клиенты. Ну престиж. вот, собственно, среда описана <Another> достаточно a, точно. То есть и очень часто мы эту среду себе не представляем, когда мы хотим от, от, от программиста, например, перейти в PM. То есть есть такая эволюция PM. Сначала, сначала есть вот такой счастливый человек. Да. Спасибо. А, то есть он становится там программистом, тестировщиком, кем угодно, а потом он решает, что ему нужен менеджмент. Вот это ключево, ключевая ошибка. И вот как-то вот доживает до этой стадии. То есть и дальше уже там каждый решает себе сам. А вот поднимите руки, кто узнал в этом себя. Ну то есть где-то близко к правде. А Возвращаясь к среде, то есть PM существует в такой среде, скажем так, вот эти точки напряжения, про которые перед этим рассказывали, кто тут сидел, вот это оно, то есть есть команда, есть там senior PM, директор, ну, какое-то начальство, опять-таки собственники бизнеса, у кого нет там прямых начальников, есть отделы другие. Если мы говорим про большие компании, там всегда есть какие-то целые, отдел качества пришел, еще какой-то отдел пришел. Ты думаешь, ну наконец-то может быть все. Нет, потом пришли административные отделы, тоже чего-то хотят. Административные отделы, то есть это опять-таки как нам от них что-то надо, так и им от, нам, от нас что-то надо. Ну и естественно заказчик. Как без него. То есть и вот в этом солнышке мы как-то пытаемся крутиться. Кто-то лучше, кто-то хуже, кто-то выходит. А что происходит с мозгом пиемы, когда он понимает, куда он попал? Все, это успех. Да, это успех. То есть в какой-то момент мозг взрывается, и есть только один вопрос, что от меня хотят все эти люди. То есть я себе думал, что я пошел, вот сейчас буду руководить, весь на коне, а тут все хотят, всех ходят и чего-то от меня хотят. То есть мозг в какой-то момент просто разрывает, и ты начинаешь балансировать между этим всем. Это при учете, что из этого всего мы исключаем контекст э, нерабочий. То есть это личная жизнь, это там, допустим, карьерный рост. Э, ну, не говоря су сугубо про проект и компанию. И это мы просто исключаем, то есть это только то, что есть вот тут, сейчас там, на работе, допустим. А, собственно, какие навыки нужны для того, чтобы вот оправдать все эти ожидания вот всего того солнышка, которое было нарисовано? Многозадачность, ой, что-то упадет, еще. Да, еще. Ну, на самом деле много чего. То есть это как аналитический способ мышления. Ну, как-то, если ты такой сугубо творческий человек, то, как правило, такие в ПМ не попадают. Вот такой творец, ну, потому что есть сроки, потому что есть там, деньги и так далее. Менеджмент, менеджмент как инструмент, как hard skill, скажем так. То есть это процессы, это все, что с этим связано. Техническая грамотность, но ну, все-таки мы находимся в IT. То есть мы без этого не можем, потому что... Мы начинаем тогда говорить на языке твоя, моя не понимать. Поэтому техническая грамотность на каком-то уровне обязательно нужно. Коммуникационные скиллы, ну, потому что это работа с людьми, это все просто. Те же презентационные скиллы. Быть лидером, быть политиком, опять-таки, быть организатором, быть куратором. Психология. Ну, то есть ты работаешь с людьми и как-то наивно полагаешь, что можно ну вот воспринимать их как компьютеры, скажем, так. А наука, которая что-то понимает в людях, как говорят психология, поэтому приходится в этом что-то понимать, ну хотя бы потому что когда мы работаем с компьютером, мы пытаемся немножко понять что там внутри, Но, Наверное, надо немножко понять что внутри людей а личностная самоорганизация, то есть ну все так или иначе сталкиваются с каким-то тайм-менеджментом, э, самоорганизацией и так далее. Стрессоустойчивость, про которую уже говорили, опять-таки, очень растяжимое понятие, э, потому что для кого-то стрессоустойчивость, это ну, просто работать там э, но ну, это достаточно большой стресс. Э, для кого-то стрессоустойчивость, это когда все пропало и при этом он спокойно себя чувствует. То есть очень разные люди по-разному отреагируют, когда заказчик вас там куда-то послал, ну, нежные барышни падают в обморок. Вот. Ну, всякое бывает. То есть это достаточно такой важный навык и много чего другого. То есть ну, все перечислить в принципе невозможно. Uh, project менеджер это такая роль, роль, карьера, как угодно, Мне нельзя поставить точку завтра и сказать, все, наконец-то я все выучил, слава богу. Uh, то есть там нет точки, в принципе. Uh, Опять-таки большой навык это построение доверия. То есть вот trust, доверие с uh, заказчиком, с командой, со всеми отделами, кто работает в больших организациях, знает, что обязательно надо уметь дружить с охранниками и уборщицами. Это главные люди в организации. Все остальные так постольку поскольку. Команда, которая не доверяет друг другу, она просто распадается, там, рано или поздно. Заказчик, который не доверяет, то есть, да, там, деньги, мы все общаемся, он улыбается. Если он не доверяет, ну, оно где-то будет проскальзывать и где-то не будет вот, как бы все хорошо, но не летит, скажем так. Ответственность. Ну, кто был на презентации Рубена, я, наверное, уже ничего не добавлю просто. Часы рассказывали про ответственность, собственно, исключительно. И это одно из ключевых качеств. Если человек не готов на себя взять ответственность и, там, рассматривает project management, теплое место, скажем так, где хорошо платят, но это, это не отсюда. То есть это, наверное, один из ключевых, ключевых точек. И, в принципе, надо просто себе дать отчет и задаться вопросом, скажем так, готов ли я взять на себя ответственность. Причем ответственности очень много. Это деньги заказчика, это команда. Причем команда не просто там какую работу они делают. Это выгорел мой человек или не выгорел, там, и что будет с ним завтра. Это ответственность в принципе в рамках организации. Потому что если у тебя уходит человек, то есть ты и перед организацией отвечаешь за это. И много другой ответственности. Это ответственность за себя в первую очередь, потому что ты стоишь во главе этого процесса. Если ты не можешь взять ответственность за себя и за свою жизнь, ну, скажем так, и ты приходишь и говоришь там, кому-то сверху все пропало, лечите меня, лечите, значит управляет проектом тот, кто сверху. Потому что человек не способен управлять собой, как он может управлять остальными. То есть там на самом деле за кадром осталось много чего. Есть какие-то, ну, я пыталась какие-то такие более ключевые точки найти. Опять-таки к навыкам, если мы говорим, то здесь есть все просто. Вот hard skills — это по факту просто. Это менеджмент, то есть там тренинги, процессы, сел, почитал, ну, вроде как все зашиблось. А, с другой стороны, hard skills это related area. То есть у нас в проекте они никой не в вакууме, в принципе. И все равно приходится что-то знать про предметную область, у нас, в которой мы делаем проект. То есть, если вы делаете проект по health care и вы ничего не знаете про health ну это странно, скажем так. Если вы делаете какой-то проект про автомобили и ничего там не понимаете, ну вы просто на разных языках общаетесь с заказчиком. То есть заказчик общается в своей доменной области, и все равно рано или поздно приходится какие-то вот related area изучать. Кроме того, related area — это, скажем так, кроме чистого менеджмента. Это могут быть какие-то там продажи, опять-таки. Это какие-то вот, кто программисты, начинают что-то понимать в тестировании. Тестировщики пытаются что-то там понять в каких-то программистских практиках. Ну, потому что надо вот со всей этой толпой говорить на одном языке. Если мы говорим со своим начальством, оно говорит на языке бизнеса, то есть все равно приходится точно так же учиться. И их related area их на самом деле достаточно много. Домены предметные области мы про них уже говорили. То есть, опять-таки, кто-то выбирает специализироваться в своей области, кто-то выбирает скакать между областями, так вот расширяя как бы, в горизонты, скажем так. Но есть еще софт-скиллы все то, что мы перечислили навыки, я не стала расписывать, потому что ну, тут дали 30 минут, мы бы не уложились просто. Тут не паханое поле. То есть софт-скиллы, они громадные. Это как персональные тренинги для развития себя, так и, скажем так, много тренингов, книжек, обучения, как работать с командой, как работать с заказчиком. То есть каждый Конкретный момент, ну, как правило, многие из нас так учатся. у нас есть рабочие задачи, мы их решаем, и таким образом двигаемся вперед. Кто-то заинтересовался в какой-то области, начинает копать дальше. То есть, в принципе, ну, можно сказать, что в ProjectMap, в UPM сейчас, soft skill это такая достаточно угу, неструктурированная часть. То есть нам никто не говорит, что вот ты стал пм давай, будь добр, пойди там по психологии почитай вот это, вот это, по коммуникации почитай вот это, вот это. И там вот по всем областям вот так вот пройдись. <coughs> То есть хорошо, если у вас есть руководитель, у вас есть старшие сотрудники, с которыми вы можете пойти, поговорить, и они вам скажут, что вот начал менеджер, вот давай вот это все теперь осваивать. Интересная тема сертификатов. Мы так быстро проскочим, в принципе. Mm -hmm. а, то есть, ну, все, скажем так, это сейчас популярная тема. Да? Если мы говорим про, там, про развитие project менеджера, вот многие говорят, что вот, какие-то сертификаты. Давайте так, кто считает, что сертификаты нужны? Кто считает, что сертификаты не нужны? Ну, это как всегда, практически пополам остальные воздержались. А, вот это, собственно, правильный вопрос. Собственно, насчет сертификата. Ну, в презентации должен быть любой. А, то есть, а зачем этот сертификат? А, для, ну, для навыков, а, потому что сертификата, ну, когда меня спрашивают, нужен ли сертификат, я же вот если ко мне все с сертификатом и без. Если они знают одинаково, я говорю того, что без сертификата, он, как правило, дешевле. Клиенту потребуем сертификат. Зачем? Он хочет знать, что я прикладываю свои стримы, где он работает, Да, он говорит, о, окей, это сертификат, значит, хорошо, все, я скажу. Ну, не Ну, было, На самом деле, это клиент не доверяет. То есть вопрос, как подтвердить свой уровень, даже не имея сертификата. на самом деле. Клиенту сертификат не надо, и он за него платить не будет, на минуточку. Да, он не хочет. Я хочу там и У него есть требования изначально. Я не мою его часу, он не имеет часа работать вот Вот, собственно, ровно поэтому, потому что у него нет времени, он хочет какую-то гарантию. То есть вопрос, как дать эту гарантию. Это может быть сертификат, это может быть что-либо другое. Это может быть эксперт, с которым он поговорит, признает его экспертность и будет Говорит, что да, этот эксперт может подтверждать экспертность других людей. Для него это точно тот же самый сертификат. Скорее ну, нет. Скорее, что заказчик нуждается, он требует сертификат, нуждается что люди, кто будут подряд работу, задачу, будут выполнять согласно спецификации этих сертификатов. Так, определенного доля гарантии того, что работа должна быть. Но вы там понимаем, что оно ничего не гарантирует. Ничего не гарантирует. Вот, собственно, мы О, это да, да. Ну, то есть, скажем так, сертификаты, вот вопросов все на четко понимать, зачем мне сертификат. То есть вот я где-то сейчас решила, что да, наверное, надо получить сертификат, но я точно понимаю, зачем. Хотя я управляю там людьми и командами достаточно длительное время. А зачем М -м? Зачем вам? Да? Ну, с точки зрения карьерного развития. То есть вот как оно ложится мне в карьерное развитие. В мое личное. Не в заказчика, там, в компании. То есть ты потом будешь это а, Нет, это неправильная вот, попытка спекулировать. <связанных> а, собственно, от, откуда мы приходим, да? Ну, тут достаточно новых тем, а мы так достаточно быстро проскочим эту тему. То есть, понятно, приходят из э, разработчиков, э, из тестировщиков, из аналитиков, э, вот из менеджеров, из чистых менеджеров, как в институте научили на менеджерах. Это любимый вопрос: а есть ли такие люди? Да, они есть. Я вот э, с ними общалась, и, ну, собственно, как правило, эти люди подтверждают, что э, надо прокачать технический скилл, то есть насколько ты можешь прокачать до какого-то уровня технический скилл, чтобы общаться вот с английски а, потому что вот эти мифы про то, что там надо детально в ходе разбираться, еще чего, -то. я вышла из тестирования, я в ходе не разбираюсь. А если сказать, что я сейчас сильно разбираюсь в тестировании, нет, потому что ты прокачиваешь одни навыки, забираешь, ну, забываешь другие. То есть и поэтому это просто общая такая техническая грамотность, скажем так. Из других технических специальностей, то есть это и, там и technical writers, и системные администраторы, и много кто, там уже так не настолько прямой путь, как правило, он более витиеватый становится. И, в принципе, из других направлений, тех же айчарных специальностей, то есть то, что вот близко как бы, к каким-то ключевым скиллам, которые нужны. Если тебе нужны чатные скиллы, ну они нужны, да, ты прокачиваешь там менеджмент, техническую грамотность. Вот вопрос, что у тебя есть, а остальное ты прокачиваешь. Более интересный вопрос, собственно, кто такой ПМ то есть вот роль, PM на проекте, да? вот, вот кем он выступает. Э, можно еще раз? Добиваться результатов. Добиваться результатов от кого? От чего? Достигать поставленных целей. Любой ценой? Любой. Нет. Буфер Хорошо. Прокладка между командой и заказчиком. А ну, зачем? Конечно. От чего? От неумения команды общаться с заказчиками, от неумения заказчика общаться с командой. Чем тогда пим? Давайте возьмем другую команду. Нет, там нет, там, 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 что, есть, да, ну, это же коммуникация. Команда слишком дурная будет стоить. команда долго на Ну то есть с одной стороны это такой стрелочник, вот мультизадачность вот эта она присутствует, да. А с другой стороны, вот кто там, ну многие, наверное, проходили в личностном росте какую-то такую штуку. Вот. То есть, Дирижер, кстати. Нет, это вот плюс всемогущий. А в какой-то момент ты решаешь, ты можешь теперь все. Тебе дали команду, ты не руководишь, сейчас все забабахает. А, на самом деле не все так классно. А, и, ну, то есть, я описываю обычно роль PM, это такой как зонтик для команды. Да? Но, но, такой очень своеобразный. То есть если приходит что-то хорошее сверху, его надо пропускать на низ. А когда летит что-то не очень хорошее, вот тогда оно остается на определенном уровне PM. То есть почему? Потому что команда, вот правильно сказали, команда должна работать. То есть, а там заказчик, у него настроение, у него звезды, там какие-то проблемы комнату не выделяют там, ну, и много чего другого это остается за кадром. Это вот то, что часто упускают, когда вот я стану ПМ, все, все классно. Нет, на самом деле ты просто вот деньги за дня решаешь какие-то проблемы. И вот ну, как правило, там хорошего его есть, и оно там проходит, и это тоже навык, собственно, пропускать это хорошее на низ. То есть если нашу команду похвалили сверху, сказать это команде. Если заказчик happy, донести это до команды. А, но с другой стороны, вот, чтобы заказчик в обход PM не начинал вылазить на команду и говорить там, конкретно Саша, ты придурок, и почему ты так медленно девелопаешь. А, то есть ну, есть такие заказчики. А, и вот, собственно, хороший вопрос как бы, а я уже PM, Project координатор, кто я вообще? А, то есть вот где эта точка, когда можно сказать, что вот я там классный пел, то есть или я просто пел, вот повесить себе погоны и там радостно ходить с широкой грудью. А, то есть вот если, ну кто-то знает эту точку? Она существует. Она как G. Учитесь. Завтра приходит проект, который отличается от всех предыдущих. И? это не важно. Специфика проекта не нужна. Ну, вот, собственно, менеджмент это какая-то такая дорога, ведущая за горизонт. А, то есть, причем она такая витиеватая, где-то в горах, и она уходит за горизонт, и ты никогда не знаешь, а что там дальше. То есть ты сегодня веришь, что я классный менеджер, завтра ты берешь проект. И послезавтра ты понимаешь, что все, что ты знал про менеджмент, полный больше. Вообще не работает ничего. То есть не начинаешь учиться наново, начинаешь пытаться вот это все комбинировать между собой для того, чтобы понять, собственно, где эта комбинация, которая будет работать именно здесь, именно сейчас, с этим заказчиком, с этой командой, в, этом, в этой компании и много там ну, других как бы, параметров. Да, он, и не заканчивается время. А, куда идут, ну, куда переходят пиемы, да? А, в принципе, многие задаются, потому что, что вам карьерный рост, планы и так далее. А, то есть, на самом деле, некоторые возвращаются назад в инженер. Попробовали, не мое, не нравится, не хочу. И это, на самом деле, правильно. То есть, вот, когда многие из нас начинали менеджер, менеджерами становились потому, что там давали больше денег. Слава Богу, сейчас это поменялось. То есть сейчас можно пойти в девелоперы и зарабатывать немного больше, чем project manager. И это правильно, потому что каждый должен быть на своем месте. То есть попробовали, не получилось, ряд людей возвращается, причем это им и как программистам, допустим, дает достаточно хорошее преимущество. Они начинают понимать задачи, и проект совсем с другой точки зрения и выполнять свои задачи девелоперские, совсем с другой точки зрения. Менеджмент в IT, то есть это широко, это синьоры, директора и дальше, дальше, дальше. Там целая карьерная лестница. Кто-то уходит в бизнес-аналитики. Многие из нас совмещают в себе такую роль, когда нет бизнес-аналитика, тут я приемлю, тут я с рекламантами занимаюсь, там всего понемножку. Когда есть возможность, некоторые уходят в чистый бизнес-анализ, либо больше нравится, либо потому что там местами меньше ответственность. Ну, каждый выбирает для себя, скажем так. Кто-то уходит в бизнес и развивается в бизнес-направлении. В принципе, уходят, скажем так, просто в менеджмент. В менеджмент в других областях. Да? То есть если я считаю себя менеджером, но при этом мне надо сделать там день рождения мамы, там юбилей на 50 человек, и я не могу, ну, значит я не менеджер. А, то есть менеджмент это не, не заканчивается сугубо найти. И соответственно часто встречаются люди, дошли до PM, и потом переходят в какие-то совсем другие эре, где вот все эти навыки на самом деле нужны. А другие, ну, тут как бы уже зависит от людей, то есть кто-то уходит в фриланс и так далее. Это просто всех, кто потом, скажем так, заверш... идут по другому пути. Но на самом деле вопрос основной, а зачем? то есть Зачем приходить или зачем уходить? Не уходить. Зачем я хочу там завтра стать, допустим, синьор-пиемом, директором? Назад вернуться в программирование, то есть зачем мне это? Скучно. Здесь сейчас. Да, что-то интереснее. А где гарантия, что завтра там не станет скучно? Найти ну, свое место. Есть, есть, есть гарантия, что здесь сейчас уже скучно. Может быть. На самом деле, э, вот на этом слайде это все. То есть, это вопрос, который больше каждый задает сам себе, чтобы понять, зачем мне это. Потому что когда я не, не понимаю, я делаю потому, что все так делают, потому что в моей компании все так двигаются, это ни о чем. Собственно, на этом все. У меня было немного мало времени и немного ждато.